Всем привет! Вы на канале Польза.нет Live, меня зовут Саня, и здесь только самые подробные тесты. Если говорить об устройстве, в первую очередь вы уже знаете, что это Realme GT 5 Pro, китайская версия, глобальной на момент издания обзора не существует и в планах ее нет. Если говорить про само устройство, давайте начнем с того, что я попрошу вас подписаться на канал с колоколом и написать в комментах, чтобы я продолжал. Почему? Потому что подобного контента я в интернете не встречал. Больше уже 50 смартфонов я таким образом тестировал. Вы видите его родной основной модуль, он в чехле, он снимает в 4К 60 FPS и в одинаковых условиях обстановки. Таким образом я рассказываю о всех устройствах, у которых есть камера и которые мне или вам могут быть интересны. Разумеется, какие-нибудь третьи эшелоны я не всегда таким образом гоняю, но подобные девайсы часто. Потому что BBK, Realme, Oppo, Vivo, iQOO, Xiaomi, Huawei – все это первый эшелон, и все это достойно вашего внимания, и все стоит таким образом проверять. Все, саморекламу сделал. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок взаимопомощи и мой личный телеграм-канал по ссылкам в описании. По поводу этого смартфона сразу. У меня есть полный обзор на YouTube-канале Польза.нет, ссылка в описании. У меня есть уже прожарка. 2 часа я мучил его в тестах. Мы общались с публикой. Сколько там, уже больше 1000 человек посмотрело. Народ написал свое мнение. И вы можете уже сформулировать свое мнение и сформировать свое мнение. Сформулировать свою мысль и сформировать свое мнение по поводу этого смартфона по тем 2 обзорам. Этот обзор в первую очередь направлен на то, чтобы вы увидели, как в режиме реального времени одним кадром штатно, то есть я так гоняю, все отрабатывает основной модуль при 4К 60 FPS у этого смартфона, и смогли сравнить на YouTube. У меня на этом же канале много подобных обзоров на тоже топовые смарты, там и OnePlus 12, и Redmi K70 Pro, и чего там только нет. Поэтому смотрим, пишем, интересно ли вам такое, и начнем. Первое, комплект. Разумеется, смартфон. Непонятно, почему силиконовый чехол серого цвета. Вы его уже видели, хотя смартфон у меня белого. И неважно, если вы даже оранжевый будете заказывать, у вас при любом раскладе все равно смарт будет с чехлом серого цвета. Кстати, позади меня солнце, и, как многие правильно пишут, Сане, надо правильно выбирать ракурс на тестах, надо никогда не фотографировать и не делать видео против солнца. Но, друзья, если у вас есть, вот, допустим, задача, как у меня, обзор одним кадром сделать, вы что, будете себе отмерять дорожку, не знаю, там, в 800 метров, чтобы позади вас было солнце, и выбирать время, чтобы оно у вас не появилось еще, чтобы дождя не было и все остальное? Нет, это неразумно. Так вот, чехол серого цвета, абсолютно ни к селу, ни к городу. Не очень он дорогой, не очень дешевый, но это хорошо. Кстати, мы сейчас посмотрим, он по глазам у нас оценивает, фокус берет, автофокус у него по глазам или нет. Напоминаю, что в GT 5 Pro нет направленного микрофона, но микро работают волшебно. Так, перейдем все-таки к опять зарядке. Зарядка у него не на какие там, не на 200 ватт, у него на 100 ватт зарядочка, и заряжает она его за 29 минут. То есть они ушли от этих зарядок на 240 ватт. Это очень странно, и я бы сказал, что это как минимум необычно, потому что в прошлом году они просто убивались, рассказывая про то, как круто, что они делают зарядки по 240 ватт, а сейчас они взяли и такие: а мы делаем по 100 и по 120 ватт зарядки, и все. Но за 29 минут она заряжает, это хорошо. Странно, что Type-C-шник здесь с не 2 сторон, а USB-A кабель и Type-C. То есть это необычная штука, но может быть это и неплохо. Потому что USB-A портов у народа чаще всего больше, чем Type-C-шных в тех же компьютерах. Про комплект забыли. Скрепка, разумеется, все на английском, китайском языках, потому что, повторяюсь, глобалки нет. И дальше переходим к самому смартфону. Давайте потихонечку с экрана. Экран супер-мега крутой, яркость нереальная просто, 1600 люксов он выдает в максимальной яркости. И это никакая не пиковая, то есть пиковая там за 2000 заваливает под 2500, 2600. Просто нереал. Это с одной стороны. С другой стороны, у нас есть еще и 144 Гц экран. Но 144 Гц в оболочке не работает. То есть эти 144 Гц вы, может быть, увидите только в некоторых играх. С другой стороны,
Здесь нигде я не видел, чтобы было что-то залочено самим производителем, то есть эту герцовку вы можете увидеть. Притом экран здесь нереально крутой в плане герцовки, он должен и полгерца показывать вроде бы, хотя если ты заходишь в инструмент разработчика, выставляешь показывать герцовку, полгерца он не показывает. Но вполне возможно, у них это просто функция отсутствует у самих андроидов, чтобы показать вам, что полгерца. От полугерц до 144 герц экран. Но здесь барабанная дробь. Вроде бы мы видим супер-мега экран, но дальше прибегаем к чему? Первое, он у нас водопад, и если все думают, что прямые грани это просто тренд яблока, лично я могу сказать, что прямые грани позволяют тебе проще наклеить защитное стекло, позволяют уменьшить искажение текста либо видео. Понятно, что вот эти вот закругленные края, они искажают, понятно, что ты к этому привыкаешь, понятно, что какое-то стекло можно наклеить, но играть менее удобно, хотя многие пишут, что это не так. Оставлю это на их совести, но заметьте, все игровые смартфоны идут с прямыми гранями. Вопрос почему, да? И потребление контента, опять же, более симпатичное, наверное, вот эти вот закругленные края, но ладно. Где-то написано, что здесь защищенное стекло Gorilla Glass Victus, но я не про это хочу сказать, и даже не про автономность, которая вполне возможно вас будет печалить с таким уровнем яркости. Хотя в PC-марке 8,5 часов это очень круто, учитывая, что я его гонял на автономность PC-марки при максимальной герцовке и максимальной яркости, но не пиковой яркости, то есть не в повышенной, точнее, там есть максимальная, она до 1000 люксов. Выставляешь повышенную, она становится 1600. Но это не реал. То есть 1600 это вот просто глаза уже начинают вытекать. Так вот, по поводу экрана, к чему я хочу все подвести вас. К тому, что здесь плотность пикселей 450 ppi. И давайте-ка посмотрим, что у нас с зумом. Кстати, заблокировался экран, чтобы меньше тратить батареи. Вот так с VX16, VX18 максимум вы сможете снимать. Так вот, по поводу зума. Не по поводу зума, по поводу плотности пикселей. Она здесь субфлагманская, 450 ppi. И так как я уже рассказал, получается 7 минут про него, я не буду рассказывать, что он неплохо себя повел в играх, достаточно хорошо на прожарке он показал себя отлично. Есть вопросы, конечно, к тому, каким образом они обуздали процессор. Не все идеально, я не скажу, что вы на максималках в Genshin Impact будете в кайф играть, и он у вас вообще подлагивать не будет. Все у вас будет подлагивать, просто чуть-чуть. Кое-где будет проседать даже в PUBG New State на максималках FPS. Но и, кстати, в Твиче, когда я его гонял в онлайне, и одновременно играл, он также отрубил микрофоны. Что, кстати, не делал один смартфон недавно, из тоже свеженьких. Но мы не будем его вспоминать, потому что он стоит на 30% дешевле, мои зрители знают. То есть смарт оптимизирован, но, скажем прямо, не до конца. Так вот, к чему я подошел через 8 минут. Я не буду вам рассказывать, что здесь USB Type-C Gen 3.2, то есть он очень быстро скидывает файлы. Не буду напоминать, что за 29 минут эта штука благополучным образом у нас заряжается с нуля. Не буду, в принципе, говорить о том, что он не перегревается. Это плюс. Все 3D-марки и все остальное он смог пройти сам. Хотя в некоторых тестах у него была устойчивость 55% у процессора. И это прям печаль. Снимает он неплохо, но давайте сразу про фейлы камеры. Почему я не говорю про камеру? Потому что если сравнивать его с другими устройствами от BBK, теми же, не знаю, Vivo X100 Pro, OnePlus 12, по моему мнению, он проигрывает по видео и фото. Если говорить про сравнение с iPhone 15, которое у меня было в общем обзоре, все сказали, iPhone 15 шлак. Хорошо, ваше право. То есть все считают, что GT5 Pro выиграл. Большинство, скажем так. Это первое. А второй момент нехороший, несмотря на все эти прелести, у него нет 1080p 60 FPS на фронталку, у него есть только 4К 30 FPS, 1080p 30 FPS и 720p 30 FPS. Ничего супер волшебного в фронталке я не заметил, это раз. Два, ультраширик нулевой, то есть наличие ультраширика здесь, мягко сказать, абсолютно бесполезно. Я не скажу, что он ужасен, он бесполезен просто. То есть я не знаю, для чего его можно использовать. Переходим дальше к недостаткам, которые вполне возможно будут для вас как раз критичными. Смотрите, это глобалка, которая не появится, будет стоить как крыло самолета. То есть как 15 Pro Max, скорее всего, они там выгрузят за $1000 у нас в России.
Либо, ну хорошо, за 900. За эти деньги можно будет много всего купить. То есть про глобалки я рассуждать не буду. Если говорить про китайскую версию, сразу, первое, 20-го бенда нет, это не ужасно, потому что есть 7-й и 3-й бенд для 4G. Но ужасно то, что у нас этот великий ужасный смартфон, великий и прекрасный смартфон, может быть заблокирован. И был заблокирован уже у большого количества блогеров. Если вы посмотрите обзоры, то вы заметите, что если блогер заинтересован не продавать, он вам про это 500 тысяч раз говорит и говорит, что не стоит покупать этот смартфон вообще. Если вы прям, не знаю, как я, покупаете 6 лет вообще нон-стопом все смартфоны, ладно, последние 3 года я прям все покупаю, и вы знаете, куда вам девать их, у вас есть уже покупатель изначально, даже если телефон будет заблокирован, круто. У меня история была другая, у меня 3 продавца отвалилось, сначала я у одного купил, он сказал, будет заблокирован, я написал, посылаю, он сказал, не, я не хочу этих проблем. Потом второй, третий, у третьего была похожая история, у второго похожая, третий готов был дать коды для разблокировок, потом я ему написал, ну если код слетит, я тебе напишу. Ты мне дашь его? Он написал нет, я написал, ну хорошо, давай просто посылай, и он все равно отменил заказ. И вот 4-й мне послал уже разблокированный Realme GT5 Pro. Вполне возможно, он не будет заблокирован, никакие сообщения мне не вылетали. Но вероятность такая существует. Почему? Потому что эти устройства уже блокировались. И сейчас, какие бы хорошие вещи я не рассказывал об этом смарте, либо какие-то мелкие недостатки бы не говорил, что вот из разряда, ну вы его кладете на стол, и за счет того, что у него дизайн так же, как у Huawei Mate 50 Pro, а у Huawei Mate 50 Pro так же, как у Realme X3, по-моему, Pro такой же дизайн был, или то, что здесь заглушка вместо одного из модулей камер, или еще какие-то вещи, это все не важно. Важно то, что у вас может оказаться на руках кирпич, важно, что в глобалке это будет дело стоить космос. Важно, что теоретически между городами у вас из-за 20-го бенда он будет плохо ловить. И важно то, что за эти деньги просто бешеное количество альтернатив. И как мне правильно написали, те, кто разбираются, написали, да, в Китае скидки на айфоны. iPhone 15 стоит как и этот, хотя он проигрывает по просто бешеному количеству параметров. Но если танцевать по-другому, как мне многие написали, ну чего ты вспоминаешь iQOO 12? Я в основном обзоре не вспоминал iQOO 12. Я говорил, что если вам нужен подобный смартфон, смотрите на iQOO Neo 9. Neo 9 стоит на 15 тысяч дешевле, на 17. Это плюс-минус такая же оболочка, это BBK. Да, он чуть-чуть проще какими-то местами, но он реально не проигрывает, по моему мнению, в 95% сценариях использования. И он не будет блокирован. И не только про iQOO Neo 9, еще много таких устройств. За 50 тысяч вы можете Xiaomi 13 попытаться глобалку найти, вы можете купить S23 Samsung, еще бешеное количество девайсов. Но моя миссия была в чем? В том, чтобы показать вам, как камера работает на жестком штативе. Не забудьте подписаться на канал с колоколом, написать, продолжать ли делать такие обзоры, написать, на что бы вы еще хотели такой обзор, потому что мне кажется, что этот смарт я уже по полной программе замучил. У меня на него есть распаковка, у меня на него есть отдельный обзор прожарку, у меня есть обзор отдельный в играх Твиче, этот обзор и полный обзор уже на канале. С другой стороны, я очень надеюсь, что они выгрузят эту глобалку, я возьму ее за там эту $1000, потеряя 150 на перепродаже, и о ней тоже расскажу, потому что мне кажется, что они допилят процессор, и за счет этого очень сильно подтянется камера. А когда она подтянется, это будет уже другая история. В целом, если говорить про какие-то еще фишки, про которые вы думаете, что я забыл. Здесь есть беспроводная зарядка, это круто. Но флагманом его на 100% не назвать. Почему? Потому что водичку видите, а у него только IP64. То есть вы его не можете топить в воде, как обычные флагманы. Разумеется, здесь 2 физические сим-карты. Разумеется, когда это китайская версия смартфона, eSIM здесь нет. Разумеется, вибро здесь очень классный, но хуже, чем в OnePlus 12. И что еще разумеется? Камеры классные, но хуже, чем Vivo X100 Pro. Беспроводная зарядка быстрая, 50 Вт, все хорошо. Проводную я уже вам вспомнил, мини-джека нет, инфракрасный порт есть, направленного микрофона нет, но есть микро, которые работают очень даже классно, по мне. Вспышка довольно мощная, экран очень яркий, прям вау. И практически он в играх яркость, кстати, не сбрасывает. Но смарт тяжелый, габаритный, довольно странный. И
как мне правильно говорят, я же и начал про эти Realme, когда никто не рассказывал про китайский GT Flash Edition. Посмотрите просто первичные обзоры на китайские смартфоны, когда их еще в глобалках не было, их не банили. Но они копии и стоили копейки, там Q3, Q3 Pro, Q5, Q5 Pro. Сейчас другая история. Я надеюсь, GT5 Pro будет также в падении, как GT3 Pro, GT1, GT Pro и вот эти все смартфоны, GT2 Pro. Если они сбросят ценник так на долларов 120, да и черт с ней с блокировкой. А пока не сбросят, следите за появлением глобалки. И в этот счастливый момент времени читайте форумы, если вас заинтересовал этот смартфон, у кого блокируется и у кого нет. Потому что будут покупатели, будут в конце концов продавцы, которые будут покупать, сами использовать, потом продавать. И в форумах вы все равно увидите, решилась ли эта проблема с блокировкой или нет. Мне, повторяюсь, никаких блоков до сих пор не прилетело. Наверное, поэтому я сейчас и делаю обзор. Я вообще надеялся, что сделаю обзор с формулировкой: а вот мне разблокировали, а мне вот предупреждение прилетело или блок. Нет, симка внутри, блок не прилетел. Хорошо. Всем добра. Повторяюсь, подписывайтесь на все ресурсы с колоколом. Сколько весит файл, я вам скину в прикрепе. Удачи, друзья!